Тихира в шоке от увиденной силы противника. Сазанами Кьора пробуждает катану истинный удар от долгого сна. Да и то, как оказывается, это ее не настоящее имя. Однако, как только вы увидите ее силу, у вас просто челюсть отвиснет. А ведь это даже не половина возможностей этого клинка. Так что погнали начинать данный разбор. Ну а также напоминаю, что почитать свою любимую манху Манхуа вы сможете на remanga.org. Здорово, ребятки анимешники, у микрофона Зик. А вот ребята, которые оставили свой коммент под прошлым роликом. Ну а мы начинаем. Глава клана Сазанами был загнан в угол, однако для того, чтобы защитить и продолжить Ракудзаичи, он готов был использовать любые методы, даже воспользоваться силой катаны истинного удара, который является неприкосновенным товаром аукциона. И как только Кьора на это решился, с его проекцией на сцене начали происходить глюки, а пришедшие гости увидели демонстрацию пространственного хранилища клана в реальном времени. Этот феномен подтвердил догадки людей группы торгов Комунаби о том, что сила данного клинка действительно не подвластна контракту жизни и смерти. Вот только, несмотря на проявление, бокс этой катаны еще даже не был открыт, но ее сила уже начала просачиваться наружу. В это же время главный герой, осознавая, что его противнику осталось жить меньше минуты, решил не испытывать свою судьбу и добить его, используя Кура, пока тот еще не успел выкинуть что-то еще. Затем нам показывают небольшой разговор ГГ и его товарища об истинных намеренных Хисяку с выставлением на аукцион магического оружия. По словам Сибы, все было проще некуда, ведь враг украл катаны с естественной целью их использовать. Но в таком случае им нужно было разобраться с вечным контрактом владельца и его оружия. Ведь пока катана связана контрактом жизни и смерти с другим человеком, никто в жизни не сможет воспользоваться ее силой. Именно поэтому катана истинный удар была выставлена на аукцион для того, чтобы привлечь внимание к Комунаби, которая где-то в Японии держит под строжайшей охраной мастера этого клинка. И для Хисяку это только лишь отвлекающий маневр для того, чтобы убить того, кто был связан контрактом жизни и смерти с катаной истинный удар. К тому же, как уже известно, среди всех магических клинков эта катана была уникальна и специально была дополнительно защищена печатью для того, чтобы сдержать уникальную способность истинного удара преодолевать свой вечный контракт. Это была очень мощная печать, наложенная 3 высокопоставленными людьми из Комунаби. Даже опытному магу понадобилось бы более 10 лет, чтобы попытаться разрушить столь прочную печать, что и позволило на протяжении 18 лет после окончания войны с Эйтей сохранить неприкосновенность истинного удара. Вот только уничтожив кокон противника, Тихира лицезрел ужаснейшую картину. Кьора сумел разрушить эту печать. И затем мы видим разговор главы клана Хисяку с некой неизвестной личностью, где он сообщил, что за эти 3 года они приложили все свои силы, чтобы сегодня наконец-то сломать печать. И лидер Хисяку был вовсе не против, что тем, кто первым опробует силу истинного удара, будет глава Сазанами. Ведь он был для него подопытным кроликом, продемонстрировавший на себе все сопутствующие риски, ибо никто не знает, что будет, если использовать силу этой катаны, пока истинный владелец, находящийся под охраной Комунаби, был все еще жив. После чего мы лицезрим, как Ракухира сталкивается с Кьорой, и в его руках он замечает ту самую магическую катану. А как только она оказалась на свободе, будто по ее зову в сознание приходит истинный мастер клинка и пробуждают эту катану, назвав ее настоящее имя – Магацуми, если дословно изогнутый грех. Вследствие чего под ногами главы клана Сазанами из мглы произошло цветочное поле с порхающей бабочкой, которая, прикоснувшись к Кьоре, наделила его невероятной мощью. По его словам, он не смог вытащить клинок из ножен, из-за чего ему доступна даже не половина, а лишь частичка силы катаны изогнутого греха. Но даже так, его выходная мощь была настолько огромна, что Тихира еле успел среагировать на его выпад, говоря, что эта катана способна растекать и резать, даже несмотря на то, что она все еще находится в ножнах. А ведь что Хакури, что ГГ были уже сильно измотаны, чтобы продолжать в полной мере сражаться с противником такого уровня. Однако тут в аукционный зал приходит Хиюки, одну только магию которой сопоставляет силой магической катаны, так что возможно она придет на помощь Ракухира, и эти двое имбалансных перса будут
противостоять сильнейшей магической катане. Вопрос только в том, как Хакури перенесет ее в пространственное хранилище Киоры, ведь она никак не была связана с тем местом. Но наверняка он что-нибудь придумает, так что нам остается только ожидать следующую горячую главу от Хакадзона. И также не забывайте, что читать свою любимую мангу и не только вы сможете на remanga.org. А на этом ролик подходит к концу. Пишите в комментариях, что вам понравилось, а что не понравилось, и несколько комментариев попадут в следующий ролик. Если тебе понравился ролик, тогда лайк и подписка для меня будет лучшей благодарностью. А также не забываем про колокольчик, ведь в последнее время действительно не приходят уведомления. Всем спасибо за ваш просмотр, мирного неба вам над головой и всем пока-пока. Tiraram suas 6 espadas mágicas, mas não conheciam a 7ª. Eu vou matar cada mago negro e recuperar as espadas do meu pai. Tentem.